Башкирский академический театр драмы имени Мажита Гафури был основан в 1919 году. Это один из старейших национальных театров России. Репертуар театра с момента его создания формировался, опираясь на башкирскую, татарскую литературу, русскую и зарубежную классику, современную драматургию. В разные годы на сцене театра творили выдающиеся башкирские театральные деятели, режиссеры, артисты, художники и композиторы, создавая самобытную и неповторимую историю главного национального театра Республики Башкортостан. Коллектив – постоянный участник фестивалей и конкурсов. За последние десятилетия он получил достойное признание в 30 престижных фестивалях. Ничего не замечая на своем пути. Ленка неслась по узким, причудливо-горбатым улочкам городка, ничего не замечая на своем пути. Ленка неслась по узким, причудливо-горбатым улочкам городка, ничего не замечая на своем пути. Мимо одноэтажных домов с кривыми славянскими на окнах и высокими крестами телеантенн. Вверх! Мимо длинных заборов и ворот с кошками на их карнизах и злыми собаками у калиток. Вниз! Куртка нараспашку! В глазах отчаяния! С губ слетал почти невнятный шепот. Дедушка милый, едем. Дедушка милый, едем. Вот ненормальная! Кричали ей вслед люди, которых она сбивала с ног. Летит как мотоциклетка. Ленка сбегала вверх по улице на одном дыхании, словно делала разбег. Чтобы взлететь в небо, она и в самом деле хотела бы взлететь над этим городом и прочь отсюда, прочь! Куда ты? Ты ждала ее радости, успокоения. Потом стремительно скатывалась вниз, словно хотелось снести себе голову. Она и в самом деле была готова на какой-нибудь отчаянный поступок, не щадя себя. Подумать только, что же они с ней сделали! И за что? За что? За что? За что? Нету. Да, есть. Имя не буду, я фамилию не буду говорить, просто имя. Это Петя. Он как бы его все время как-то дразнит, обзывают. Иногда есть, не избивают так просто, иногда подзатыльник дают, но иногда так вот вообще. Я сама в этом не участвовала, я наоборот защищала этого человека. У меня было очень много таких ситуаций, я была в лагерях. Допустим, я была в одной комнате с девочкой другой, которую просто гнобили. Я, конечно, вставала на ее защиту, но я потом поняла то, что она себя вообще защитить не может, и это просто бесполезно. То есть человек сам должен защищать себя и делать что-то для того, чтобы его не гнобили и что-то не делали. Я имя называть не буду. Он выше всех, я его не особо унижаю, мне с ним и водиться неохота, и как бы драться неохота. Все его унижают. Если он нападает, не нападает, а обзывает кого-то одного, то весь класс на него огрызается, можно сказать. Нет, потому что мы уже как-то 10 класс, мы уже взрослые, и нам это как-то не нужно. Зачем? Нет, не было такого. Может быть, было в садике, например, если мы такие маленькие и там ничего не понимаем, то да, было. А так нет. А хотя нет,
нету. Есть в классе, которые, ну, ее не любят очень сильно, и она отвечает тем же, очень неправильно ведет себя. Она говорит, что она самый там пуп земли, самое важное и главное, и из-за этого ее не любят в классе. Уступаю тебе мое место с большим удовольствием. Мне здесь надоело. Парта какая-то. Кособокая. И вообще, я люблю перемены мест. Так что, девочки, чао, какао. Шучу. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте, Маргарита Ивановна! У меня для вас отличная новость. Дело в том, что наша школа на осенние каникулы едет в Москву. Так что берите у родителей деньги и приносите. Опять на родительские, а? Надоело. А что же ты предлагаешь, Соня? А давайте на поездку заработаем сами, а? Идея неплохая. Классная идея. Ну, Сомов, как всегда, у нас молодец. Мне твоя идея очень понравилась. Только вы не подведете? Да нет, Я бы сделала людей более толерантными, потому что, ну, в мире очень много не то что зла и обиды на кого-то. То есть люди, они несчастны, потому что они обижены на кого-то. Счастливые люди не обижены ни на кого. И пусть они относятся к другим так же, как они бы хотели, чтобы к ним относились. Чтобы они перестали врать. Это, наверное, самое главное. Потому что в основном все происходит из-за вранья. Я бы хотела, чтобы они стали более честными. Мне бы хотелось, чтобы они стали более добрыми, более отзывчивыми и открытыми, искренними. Но я хочу, чтобы они все честные были, чтобы никогда не обманывали никого, все честное говорили. Не были плохими, не мусорили везде. Могли выслушивать друг друга и не говорить только о своем, что мое правильное, то, что моя точка зрения правильная, и слушать кого-то другого, и соглашаться, или какое-то найти общее что-то, и чтобы конфликта не случалось. Самолюбие и злость к другим людям. Хвастливость. Ничего. У каждого человека свой характер и свои недостатки. Знаешь, сколько денег заработали на сборе огурцов и капусты? Нет. Хватит, чтобы всем классом сходить в цирк. Так еще и на
нарушение верности кому-либо. Когда ты сказал, Господи, я никому ничего не скажу, и сказал. Но верность, это, мне кажется, что вообще не стоит лучше доверять, но тем не менее предательство, это, наверное, такое коварство какое-то. Ну, не стоит этого делать. Это когда один человек подставляет другого человека, и при том, что он не хотел этого. Ну, частенько бывает, что не хотел этого. Предательство – это когда какой-то человек рассказывает, нескольким людям, что на душе, какие-то секреты, тайны другого человека, которому он доверял другому. Не хочешь сознавать свою ошибку и, можно сказать, ее перекладывать на другого человека. То, что очень тяжело простить, но надо как-то постараться это сделать, чтобы человек, может, улучшил себя и больше не делал таких поступков. Это когда человек рассказывает то, что, было между вами только. Но никто не ожидает этого, а человек делает это и очень плохо. А мы его сейчас по башке. Надоел ты нам дома со своей копилкой. Правильно я говорю, ребята? Да, что не ломовая лучше, чтобы просто так вкалывать. Явился, наконец! Ребята, а вы знаете, чем занимается наш Валька? Наш Валька тот еще, знаете кто? Ну, кто? Здравствуйте. Здравствуйте. И ты здравствуй. Оказывается, все вы хотите в кино, в то время как вот этот вот дружок хочет работать. Я думаю, тебе надо уступить. Так что ваша проблема сущий пустяк. Вот вы и свободный ведь. Вот вы и свободный, как ветер. Удачи, дети. А ты, дружок, не бери сразу твоего младшего братика, ладно? Ребята, а может и правда какой-то неизвестный зашел и все стер? Значит, мы этого не читали? Конечно, читали. Ребята, ну мы же Маргариту подведем, а? Заткнись, подлиза. Опять. Даешь кино! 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 Денег нет. Ну и что, Котькин? А я тебе одолжу. Вот, и всем одолжу. Это поворот, это разговор. Значит, легенда такая. Мы пошли проведать больную физичку. Все проверено. Смотри, Тимка забыл свой сундук с драгоценностями. Тяжелая. Если бы у меня было столько денег, я купила бы себе колечко. А ты бы что купил? А я купил бы себе
Мотоцикл и 2 шлема. 2 шлема? Зачем 2? Ну, почему мы не пошли в кино? Ну, я не пошла, потому что я не захотела. А ты почему? А я как ты. Послушай, Попов. Так почему ты хотел купить именно 2 шлема? Я... Кто-то идет. Быстрее прячемся. Димка, ты почему вернулся один, а где все остальные? Ушли, физичка ведь заболела. Ну я же вам написала, что будет урок литературы. Разве? Значит, кто-то стер? Не кто-то, а вы. Я не люблю, когда врут. И я не люблю, когда врут. Тогда сознавайся, куда все ушли. Как вы жалкие детишки. Вы не понимаете хорошего отношения? Перед самым отъездом благодарны. Обидно. Боишься правду сказать? Трус. Ты жалкий, презренный трус. Я трус? Я жалкий, презренный трус? Если хотите знать, то все ушли в кино, а ваше объявление на доске стерли, будто его и не было. А сами договорились, будто ничего не читали и не слышали. Видал? Я это все засняла. Ну, Димка, что же теперь будет? Родители будут таскать, а мы ни при чем. Интересно, а что скажет Бессольцева? Они ему устроят кино. Да, круто, да? Побежали. Любовь — это такое чувство сердечной привязанности, когда, май гад, ты любишь, наверное, готов пойти ради человека куда угодно, в воду, в огонь. Это когда два человека связаны с друг другом. Ради любимого человека можно пойти на безбашенный поступок. Это сильная привязанность к человеку, которую невозможно описать словами, ее можно только почувствовать. Это тяжело описать. Это больше, чем дружба. Самое сильное чувство на земле, когда ты любишь, ты становишься, не смотришь на этот мир, уходишь в какую-то другую обстановку, что ли, вот, и вообще отдаляешься от жизни. Любовь — это сильная привязанность девушки или женщины или девочки к мальчику, когда это уже не просто дружба, а что-то большее. Это когда два человека целуются и обнимаются, и у них есть дети. Это когда двух человек притягивают друг к другу. То же самое, что дружба, но все равно намного ближе. Это определенная духовная связь с другим человеком. Этот человек понимает тебя на полусловие, он понимает тебя полностью, и ты можешь быть таким, какой ты есть рядом с этим человеком, и он тебя любит всегда и поможет в любой ситуации. Сели на места!
никуда не поедете. Почему? Ничего! Вы уже повеселились. На нем. По дисциплине. А мы со Шмаком ни при чем, никуда не ходили. Сядь. Но и на урок вы не явились. Так что никто никуда не поедет. Почему? Я не понимаю. А я так отдалась. Ты нас просто разыграла. Ой, конечно, разыграла. Я разыгралась? С чего ты взяла? А почему вы так давно в платье? Я в новом платье, потому что я в Москву еду. Это вы никуда не поедете. Зря тратил выговор нам и вам. А теперь вы едете, а мы нет. Серьезно так думаешь? Не прикидываешься? Серьезно? Ну тогда я тебе все объясню. Я в кино не убегала, а пострадала из-за вас. Получила выговор. Вполне достаточно для меня. Я давно должна была уехать в Москву, а я отложила свой отъезд. А из-за чего? Чтобы поставить вам 3-4 лишние пятерки. В Москве на меня обиделись. Да не нужны нам ваши лишние пятерки. Могли бы поехать. На вас бы никто не обиделся. Как вам не стыдно? Нет, не стыдно. А чего нам стыдиться? Мы ничего не украли. Ты что же думаешь, стыдиться нужно только воровства? А чего же еще? У нас все в законе. Так, может быть, вы еще и в кино убежали нарочно, чтобы меня подвести? Конечно! Вот вы какие. Тогда мне с вами больше не о чем говорить. Стойте, Маргарита Ивановна, они же шутят. Что? Можно директор, он нас простит. Вы же нас потом сможете наказать, Маргарита Ивановна, а? Пусти, Сомов, ты поздно спохватился. Ребята, я поняла. Кто-то донес Маргарите, что мы стерли ее надпись. Так что выходит, что нас предали. Как предали? Димка, ты же возвращался. А точно. Ты возвращался. А ну признавайся, нарвался ты быстрее. Все, я выложу. Ты не видел ее, вы чё, а? Где не видел? Когда? Послушайте, не надо. Что ты нам мешаешь, Алина? Ну почему же мешает? Вдруг она хочет сказать что-нибудь по делу. Давай говори быстрее. Ребята, это... Давай говори, кто же сделает по-твоему? Давай быстрее, не тяни. Это сделала я, понятно? Я. Ты что, ненормальный, что ли? Он дает. Бессольцева, блин, не тупи. Пара. Ребята, у нас в классе появился предатель. Бессольцевый бойкот. Никто не должен с ней разговаривать. Ясно вам, нет? Пусть она почувствует наше презрение. Если кто-нибудь с ней заговорит, мы тоже объявим самый жестокий бойкот. Бессольцевый бойкот! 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 Это когда человек сожалеет, наверное, о своем поступке. Это то, что это внутренний голос, который говорит нам, что надо делать, а что не надо. Это когда тебе за какой-то поступок стыдно. Это какой-то твой внутренний человек, который говорит тебе совершать только хорошие поступки и не делать плохих поступков. Я думаю, что это внутреннее, не знаю, я совесть представляю в форме маленького человечка, который за все плохие поступки, которые ты совершил, он вот так вот твою душу как бы скребет ногтями. И часто этот маленький человечек, он очень сильно надоедает и мучает тебя. Человек, который сделал какой-то поступок нехороший, у него как-то на душе кошки скребут, и он извинится обязательно, попытается исправить свою ошибку. Совесть – это определенный внутренний голос, который помогает тебе совершать какие-то либо определенные поступки,
что-то делать правильное и неправильное в твоей жизни. Тимка? Тимка! Ты знаешь, кто я, а? Ты знаешь, кто я? Я самый подлый трус. Вот кто я. Ты трус? Да, я трус. Никакой ты не трус. Ты же Варьке собак убивал. Ты даже Петьки не боялся. Ты же Маргарите всю правду выложил. А ты откуда знаешь? Ну, когда ты пошел за копилкой, я пошла за тобой и все услышала. Так ты все знала? И не побоялась взять вину на себя? А я трус. Права, Маргарита, я подлый трус. Я думала, докажу себе, что я не боюсь, когда расскажу Маргарите. А я ведь боюсь. Хотела в кино все ребятам рассказать. Но когда увидел их, чего-то вдруг испугался. И когда тебе бойкот объявили, тоже испугался. Но теперь я все скажу. Честное слово. Ты мне веришь? Конечно верю. Самик! Ай, ну-ка, чучело, иди сюда. Чучело. Ой, Соник, ты что, у вас такой? Как это мило. Поцелуй давай. Чего ты? Чего? Отстань. Чего? Слышь, отдай платье, я отдам. Загони. Отдай платье. Лошара. Ударился? Нет, нормально. Отдай платье. Остаться живых, не сбиться с пути. Кому-то привет, кому-то пока, кому-то прости. И полный вперед поднять паруса. Мы будем играть, я верю в себя, я верю в себя. На первом месте ищем кометой, где светит моя звезда. Мы будем вместе. Да. Перестань курить, Что ты совсем много наливаешь? Нет, хватит с мальчиками целоваться. Да, хорошо, я тебе перезвоню. Что, поверила, да? Да, ребята! У меня такая новость, короче, идите сюда, смотрите, Ленка, сюда. Типа целуются, смотрите. Мысли целуются, как? Любовничек пришел. Что у нее дело, а? Что хотел, то и дело, а тебе чего? Пожалел ее все-таки, да? Ну, допустим, пожалел, и что? Любит недоделанный. А если это сделала не она, а? А кто же так же потом? Давай, колись. А если это сделал я, а? Ты? Реально, вдруг это сделал вполне возможно. Тогда нам тебя жаль. Да ладно, ребята, я пошутил. Я вам отвечаю, я пошутила. Она, это все она. Тимка! Пришла. Дима, я тебя уже стала ждать, пойдем. Бессольцев, так кто же из вас предатель? Ты или Сом? Конечно, я. Так и знал. Я же говорила, у нее пожалел. Хлюпик ты, Сом. А ты что стоишь? Падай на колени, извиняйся. Мы тебя послушаем. Может быть, простим, кто знает. Дай платье. Дайте пожалуйста. Ну давай, попробуй достать. А что, ты его можешь достать, что ли? Лови.
подожжет! Точно! Давай! Зато у меня! Да, он тебе одолжит! Самого обаятельного. Самого лучшего. Харизматичного. Самого веселого. Самого лучшего. Спасибо. Самого доброго. Самого умного. Самый честный. Самого талантливого. Ну, это от нас. Спасибо. Остаться живым, не сбиться с
это все? А это что? Это... Я не знаю, что. Орудие живодера! Вот что это! Нет. Нет. Отпусти, придурок! Больно! Задушишь! Я Петьке скажу! Иди отсюда! Уходи! Ты не годишься для нашего дела. Вали отсюда! Не гожусь? Разве я не гонял с вами чучело? Ты, живодер, с нами быть не можешь! Вали, я тебе сказал, исчезни! Придурки, счастливо оставаться! Да, не ожидала я такого от чучела. Всем врезала. Не каждый из вас на это способен. Жалко, что она оказалась предателем. А то бы я с ней подружилась. А вы все хлюпики. Ясно вам? Ребята, мне кажется, что Димочке нужно кое в чем признаться. Да что, мне не в чем признаваться. Представляешь, Димочка, мы тогда с Поповым... Что вы тогда с Поповым? Мы тогда с Поповым под партой сидели, когда ты с Маргаритой так мило беседовал. Я даже это сейчас все засняла. Смотрите. Да, мы все видим. Да. Так значит, это ты. Я же говорю вообще, да? Ребята, я ведь не специально. Я не хотел, честное слово, ребята. Ну, я не хотел. Значит, Ленка ни в чем не виновата? Получается, она взяла вину на себя, а мы ее так обидели. Что из-за Сомова? Ну не бейте, не бейте! Сомову бойкот. Кто за бойкот? Лично я ухожу. Сому уважаю. Но объявлять ему бойкот я не буду. Я тоже пас. Я вас. Эх вы, ну тогда я одна для Сомову бойкот. Вы слышите? Самый беспощадный! Никто не уйдет от расплаты. Она каждого настигнет, так же, как и Сомова. Железная кнопка плачет, где-то произошло землетрясение. Это все из-за нее. Из-за матери моей. Она считает, что каждый может жить как хочет и делать, что хочет. И ничего ни с кого не спросится. И вы все такие же, все такие же! А Ленка? Ленка, она не такая, как все. Мы должны перед ней извиниться. Мы обязаны перед ней извиниться. Ленка, прости нас. Чучело, прости! Чучело, прости нас! Даже если солнце меркнет свет, я укрываю светом звезды ночи. И на любой вопрос найду ответ. И небо попрошу чуть-чуть помочь.